Всем привет! Так, приступили к кладке уже. Да, этот фундамент у нас уже просох. Приступили к кладке. Кирпич такой вот был только с отверстиями, потому что плохого не было. Был, но такой херовый. Вот, так, что у нас по дровнику? Вот у нас дровник сам будет под дрова. Вот размер его по внутренней стороне. Глубина 38, 38, ширина 41, потому что топка у нас имеет 80, где-то вот так вот будет топка. Почему его сузили? Потому что здесь должен быть под низу, не так как в некоторых в дверке поддув, а снизу должен быть поддув и будет работать с этой части. Вот здесь мы вот так вот перекроем, камнем заложим. Вот. Почему перекроем? Потому что если не будет хватать комнатного воздуха для поддува, мы просверлим отверстие на улицу. Вот это так на крайний случай. Здесь будет работать на обдув самой наружной топки. Потому что этот обдув будет для внутреннего сгорания. Поддув для внутреннего сгорания. А этот будет обдув внутреннего, чтобы выгонял теплый воздух. Вот здесь тоже поставятся кирпичи. Из-под низу тоже будет обдувать саму топку. Сейчас вот это все залажу. Когда уже перекрою, уже более видна будет картина. Вот сейчас, что нам нужно там ряд заложить кирпичом. Ну где-то по вот этих пор. Чтобы все вот эту площадку накрыть кирпичом. И уже потом уже будем ставить топку. Вот уже заложена вот эта стена, о которой я говорил, чтобы опереть уголки. И вот это все сейчас поршняком залаживаем вот так вот кирпичом. И берем это все залаживаем. Вот этот канал полностью перегородили, который будет подача воздуха с этой стороны. Вот подаваться в топку вот здесь. Вот так вот будет здесь отверстие, будет подаваться в топку. И на будущее, если понадобится, то мы просверлим туда отверстие на улицу, чтобы с улицы давал. Но это так, если будет полностью выжигать кислород в доме. Этот канал у нас получается весь промазанный, то есть отсюда подается воздух для обдува уже самой топки по наружной стороне. И так же самое будет здесь, под низу. Здесь сейчас все долаживаем и уже посмотрим окончательную картину, которая у нас будет для уже установки самой топки сверху. Так это все выглядит. Вот, конечно, геморройно вот это все вырезаешь, подгоняешь, но а что делать по-другому уже? Ну, не то, что уже, а по-другому вообще никак здесь. Вот и так вот по краям будут вентиляционные подачи воздуха. Сверху будет тоже вентиляционная, одна продленковатая, две маленьких. Вот и одна, скорее всего, будет вывод на кухню. Так вот, все, это уже у нас дровник закончился. Он у нас по высоте получится по высоте 40, ну для плитки где-то там 38. Пускай там где-то плюс-минус 39-38 сантиметров по высоте. Вот потом у нас два ряда идет кирпича, топка, и над топкой тоже два ряда кирпича. Вот, ну все увидите сейчас. Топка установлена. Вот уже труба. Труба 200, переходника никого не будет, будет сразу идти 200. И колено универсальное, то есть можно прямое, можно там 37-27 до 45 градусов выгибать. Вот там будет отверстие. И вот этот поддув, который я говорил. Вот эта вот часть, она поддувает с-под низу отсюда. Вот, а вот ее регулировки. Вот здесь вот так вот. Ну и все. Сейчас делаем отверстие. И когда не было топки, я сейчас вставлю кусок видео. И увидите, как сделанный там поддув.
и стоит она на кирпичах. Таких огнеупорных. Вот здесь снизу будут поддувы тоже обдувать вот эту всю топку. Также вот здесь. Вот. И отсюда вот так вот. Вот. С этой стороны так не видно ее. Вот. Отсюда будет браться, поддуваться воздух и обдувать саму топку. И вот с этих пор тоже будет вот так вот. Вот, поддуваться отсюда будет, и весь воздух будет циркулироваться и через верх выходить. Вот, но это уже отверстие, вот эту всю часть увидите в следующем видео. Вот, а на этом этапе мы сейчас куда продолбаем вот эти. Тут отверстие, на кухне нужно отверстие, и может быть посадим чуть-чуть ниже вот эту трубу. То есть отсюда можно будет спилить и посадить ее ниже. Вот, можно было бы, конечно, 90 градусов, но здесь 90, как бы, ну, не очень. Плюс труба наружная тоже будет и 200 и, по-моему, 5 метров. Вот, чтобы сильно не придавливало его.